Привет всем, друзья! Сложно поверить, что этим фото уже более 120 лет. 1896 год. В честь коронации Николая II башни и стены Московского Кремля, а также дома на набережной Москвы-реки украсили тысячами горящих лампочек. С тех пор в России и в мире было рождено немало гениев, которые совершили настоящий прорыв в науке. Благодаря им мы сегодня пользуемся интернетом и мобильной связью, а на базе того, что сейчас умеют люди, появилась возможность почти безграничного применения уже полученных знаний. Есть вероятность, что новые технологии принесут не только пользу, если ими воспользуются в деструктивных целях. Многие из вас наслышаны о потрясающем современном ученом, академике, биофизике и биохимике Валентине Мироновой. Валентина Юрьевна – одна из немногих современных ученых, которые, познав тайны науки, описывают реальность происходящего в мире, помогают людям разобраться и открыть глаза на фундаментальные истины и факты, что происходит вокруг, но те, которые мы не осознаем. Страшно то, что неизведанно, то, чему мы не можем найти объяснение. Этот страх заложен в каждом из нас самой природой, чтобы повысить шансы на выживание в суровом и непредсказуемом мире. Давайте же обратимся к опыту великого ученого и академика Валентины Мироновой, чтобы понять действительность и ответить на главный вопрос: что сейчас происходит в мире и что будет с нами дальше. Далеко мы сегодня заглядывать не будем, остановимся конкретно на времени ближайшем. Что случится в 2022 году, что ожидает людей и мировое сообщество. Многое из того, что вы услышите сегодня, станет настоящим открытием для вас. Но наши авторы постарались собрать лишь факты о мире, который меняется физически, доказанные фундаментальные истины, о которых по телевидению уже давно ничего не говорят. В самом деле, сколько открытий происходит в мире и сколько всего остается за рамками того, что показывают нам. Благодаря гениям науки, как Валентина Миронова, мы узнаем о том, что происходит на самом деле. Вы уже наверняка слышали о какой-то трансформации, квантовом переходе и изменении состояния Земли, но не обращали на это внимания. В самом деле, сказать можно все, что угодно, и если не углубляться в тему, будет совершенно непонятно, как все это отразится на людях и увидим ли мы вообще эти изменения. Так уж устроено человеческое зрение, что мы не видим мельчайших частиц, из которых состоит все вокруг. А между тем, изменения начинаются именно с них. Валентина Миронова пишет, что размер одной из самых распространенных частиц во Вселенной, протона, за последние 20 лет при изменениях уже неоднократно уменьшался, и эта история продолжается до сих пор. Впервые об изменениях размера протона услышали в 2003 году, потом результаты измерений были опубликованы уже в 2010, а позже и в 2013. Уменьшение размера фундаментальной частицы во Вселенной сбило с толку всех ученых-физиков. 50 экспертов по протонам со всего мира собрались в Италии на специальном семинаре, чтобы определить причину. По его итогам был сделан вывод: стандартные физические модели не в силах объяснить происходящее, то есть наука оказалась бессильна. Нечто вне человеческого понимания изменяет частицы, из которых состоит Вселенная. Валентина Миронова объясняет, что массу протона можно измерить только исходя из его взаимодействия с другими элементарными частицами. А это значит, что изменилась не только расчетная масса, но и поведение протона. Частица по каким-то причинам стала вести себя иначе, чем всегда. Миронова пишет: «Напомню, что протон, он везде и во всем. И не нужно быть эзотериком, чтобы понять, что происходящее изменение мира и физиологии в том числе не фикция. Предположу, что мы стоим на пороге удивительных открытий во всех областях познания». Конец цитаты. Между тем, в 2020 году геофизическая лаборатория в Норвегии зафиксировала внезапное изменение магнитного поля Земли. За 15 минут до этого спутник НАСА передал данные плотности солнечного ветра. Она подскочила более чем в 5 раз, а межпланетное магнитное поле вблизи Земли резко развернулось на 180 градусов. Исследователи этого явления заключили, что в магнитном поле Земли образовалась трещина, через нее солнечный ветер резко обратился в сторону Земли.
Валентина Миронова пишет, что локальный разрыв в полярной ионосфере произошел под влиянием вращающейся черной дыры М87. Оттуда на нашу планету приходит излучение, в том числе и рентгеновское, переходящее в ультрафиолет, а потом и в видимый свет, потом трансформируется в инфракрасное излучение, а позже в радиоволны. В момент разрыва магнитного поля наша планета Земля была фактически открыта космосу. Это, пишет Валентина Миронова, привело к вынужденному перезамыканию силовых магнитных линий магнитных полей Земли и вышеназванной М87. Но что это значит для людей? Академик Валентина Миронова в своем официальном заявлении от 12 января 2020 года пояснила, что вся планета Земля находилась фактически под космическим дождем, состоящим из гамма-излучения огромной мощности. На протяжении нескольких часов незаметное глазу явление буквально атаковало Землю, и физик уверена, что это не просто так. Давно известно, что гамма-всплески в околоземном пространстве являются главным маркером сильных землетрясений. После воздействия такой силы разной мощности в истории всегда случались катаклизмы, но, по всей видимости, это была лишь репетиция. Цитата Валентины Мироновой. Вся эта картина настолько оказывается максимально выверенной, рассчитанной и продублированной, что нет сомнения в глобальном сценарии высшего разума и его высшей цели. Переходный этап – комплексная и глобальная очистка прежнего энергетического плана. Это явление необозримо многопланово и задействует абсолютно все уровни бытия. Академик добавила, что после перезамыкания магнитных силовых линий устанавливается новое магнитное течение – а так как организм человека реагирует на любые изменения в пространстве, являя собой его часть, изменения происходят и в организмах каждого из нас, особенно в головном мозге. И это мутагенный эффект гамма-излучения или новый механизм трансформации ДНК, утверждает академик. Молекулярный состав внутри каждого человека меняется в такт изменениям Вселенной. Разрушаются старые энергетические матрицы – мысли, привычки, устойчивое ранее поведение человека. Рождается новая биохимия, эволюция и развитие. Мусорная часть ДНК преобразуется в узелковую. Старого мира уже нет, пишет биофизик. В глобальном плане в момент, когда открылась трещина, старый мир перестал существовать. Получается, что сейчас мы живем уже в новом мире, и никто не знает, как такое преобразование может поменять действительность, наши мысли и судьбы. Старое многим кажется нелепым. Вспоминая прошлое в своих же поступках и поведении, мы можем перестать узнавать себя, и это совершенно нормально. Как видно из многочисленных трудов биофизика, пространство продолжает изменяться. В космических масштабах с начала первых перемен прошло еще совсем немного времени. Не исключено, что глобальное очищение Земли от старых энергий и мусора продолжится и на самом ощутимом физическом уровне. Тогда предсказания провидцев сбудутся, и мы увидим уже скоро совершенно новое пространство вокруг себя. Это будет вид изменившейся Земли, погодных условий и ландшафта. Водные массивы также изменят свое положение на карте. В масштабах маленького человека эта перестройка покажется настоящей гигантской трансформацией. Вся прежняя география уйдет в историю, будто мы живем совершенно в другой реальности, в другом мире. Согласно пророчествам, это время уже на пороге, и главное, что нужно маленькому человеку, это надежда и вера в то, что Создатель, совершая трансформацию Вселенной, сохранит людей, которые будут полезны и нужны для дальнейшего развития и процветания новой Земли. Важно не слепо верить, а быть таким человеком, трансформировать свое мышление в ногу со временем, приспособиться духовно и физически к прежде незнакомым условиям обитания. Эта мусорная ДНК сама по себе не раскрывается. Нет, базовый уровень существует, конечно, но чтобы дойти до этого базового уровня, нужно очистить себя максимально и учиться жить вместе с новыми энергиями. В своем обращении для проснувшихся Валентина Миронова приводит как никогда актуальную цитату Макса Фрая о свободе и осознанности. Осознанность – единственный ключ к свободе, и одновременно сама свобода в том виде, в каком она доступна человеку на этой земле. Взять ее почти невозможно. Не взять ее – величайшая растрата, какую только можно вообразить. Аксиома мира. Вы становитесь тем, на чем фокусируетесь. Чувства рождают события. Эти чувства рождают события. И окраску, и сами события.
А осознанные чувства, осознанные события – вот вам ключ. В новых условиях те, которые не смогут найти силу в самих себе, опереться на свое мнение, основанное на внутреннем ощущении правды, те, кто не постигнет этой внутренней правды, сгинут под лавиной лжи. «Пока мы делаем ставку на бессмертие, мы бессмертны», пишет Валентина Миронова, даже если в начальных условиях задачи это было не так. Получается, что, изменяя свои мысли, мы изменяем себя и на физическом уровне. Надежда и вера, доверие к воле Создателя, если это действительно осознанно, а не просто слова, творят с человеком чудеса, помогают выстоять в условиях, где это кажется невозможным. Академик уверена, что сила человеческого сознания невообразимо велика. Мы можем физически воплощать мысли, и это настоящее волшебство. Итогом всего вышесказанного станет следующее. Мутация, которая происходит сейчас и повсеместно, как результат квантового перехода Земли и изменения ее частиц, направлена исключительно на позитивный итог. То есть получается, что все события будущего, даже самые поразительные по масштабам катаклизмы, это в конечном итоге для всего человечества есть путь к лучшей жизни на Земле. Но для новых людей и для тех, кто сможет влиться в новую жизнь и новое время, включиться в поток бытия. 25 апреля 2018 года ученые Австралии сделали официальное заявление об открытии нового типа ДНК с удивительными свойствами. Новый компонент ДНК называется структурой вставочного мотива. Суть в том, что оно доказывает изменения в телах живых организмов под воздействием их желаний и мышления. Теперь стало понятным, почему существуют такие поразительные явления, как маскировка животных и насекомых, в точности повторяющих места их обитания, почему, как пазл, складывается большинство взаимодействий в живой природе. К примеру, почему клювы птиц в точности адаптированы под способы добывания пищи, почему цветки с нектаром в точности повторяют форму клюва птиц, которые помогают этим растениям в размножении. Неужели все взаимосвязи в природе и изменения – результат вставочного мотива сознания каждого живого организма? В своей статье «Позитивная мутация. Суть квантового перехода» Миронова пишет: начиная с 2000 года Земля постоянно находится в зоне влияния очень сильных магнитных полей. Идет облучение энергиями передовых измерений. Эти энергии несут в себе высокое божественное знание. Передовое знание приходит через высокозаряженные электромагнитные поля. Конец цитаты. Представьте только масштабы планетарных изменений будущего. Если сознание человека способно менять окружающий мир, то действие сознания Бога может изменить даже Вселенную. Несомненно, грядут потрясающие перемены, которые затронут так или иначе все вокруг, а мы станем свидетелями духовных и физических преобразований, которые ждут нас в переходе от старого к новому миру. Великая тайна перемен наших сознаний и тел будет постигаться со временем, а к чему это приведет, мы увидим уже в самое ближайшее время. А вы что думаете о прогнозах Валентины Мироновой на ближайшее будущее? Неужели квантовый переход действительно существует, или вы не верите в то, что Земля изменяется? Сбудутся ли пророчества о катаклизмах и масштабных аномалиях, что предсказывали нам старцы на 2022 год? Давайте обсудим в комментариях, и если было интересно, не пожалейте лайк. Подписывайтесь, чтобы увидеть больше роликов о том, что нас ждет. Переходите на официальный сайт, там много статей и видео о будущем. Спасибо за просмотр. До новых встреч!